Вседержителю Слову Отче, сам совершенствуй, Иисусе Христе, многого ради милосердия Твоего, никогда же отлучайся мне, раба Твоего, но всегда во мне почивай, Иисусе, добрый пастырь Твоих овец, не предашь мне крамоле змеини, желанию сатанину не остави мне, яко семя тли во мне есть, Ты, уба Господи Боже, поклоняемый Царю Святый, Иисусе Христе, спящими о сохранении мерцающим светом, Духом Твоим Святым, им же осветилась и Твоя ученики, дашь, Господи, и мне, недостойному рабу Твоему, спасение Твое на ложе моем, просвети ум мой светом разума святаго Евангелия Твоего, душу любовью креста Твоего, сердце чистотою словесе Твоего, тело мое Твоей страстью бесстрастною, мысль мою Твоим смирением сохрани, и воздвигни мя во время подобно на Твое словословие, яко препрославленный си, со безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом во веки. Аминь.